Курочка Ряба. Как говорил, бывало, граф батенька Трубецкой, пой. Ну ты ж пиши хотя бы, кудахч, брюзжи, изволь. Стесняйся, как кошечка Ряба. Ряба, рябой, пой, когда бы, всегда бы. Нет смысла пролиться, в замыслах не умереть. Крылья расправлены, птица, наверняка я ведь взметнусь. Крылья расправлю, мышцы, что за спиной. Вот чё ты меня взглядом буравишь, ты же знаешь, я иной. Втюхаться в курочку Рябу, рябой, не догнать тебя? Да и зачем мне надо пыжиться от огня? Девочек нет, остались бабищи. Стремаются, да и только. Варят в себе курочку Рябу. Ребячатся, дурачатся, злятся, корячатся, кривляются и рвут. Чувства мои в крови избывают порой кривов. Это любовь. Рады, как на параде, стану я неустанно, ибо крылья мои машут, без смысла гоняя воздух. Позже, наверное, расскажут, хлопли непрестанно, разбрасывая розы сонными иконами в лоно. Из-под пространства странные эти странства, но мне, ну очень не страшно. Вернуть бы мне мои крылья. Я знаю, четко режем, рыжий мы. Я знаю, что выхлещу, но не могу удержаться. Простите заранее. Приношу свои извинения. Курочка Ряба — это собака. Ну или тритон.